год хорошо праздновать с вами. Новый год, пляшет, веселится хоровод. Здесь есть звери, птицы и люди, и горбатые верблюды. Не узнаешь никого, даже брата своего. Маски разные пришли и веселье принесли. Здесь и волки, и лисицы, и невиданные птицы, шамаханские царицы, белокрылые орлицы, колдуны и ведуны, очень разные видны. Ходит леший с бабою Егой, он сегодня сам не свой, все поет и подарки раздает. Веселился, чтоб народ. Новый год лишь раз в году, значит быть веселым ему, чтоб не кручинился народ, пусть сегодня отдохнет, а труды в году придут, неизвестно, что принесут. Значит, отдыхай, народ, и води свой хоровод. Песни пой, пляши, танцуй. Дед Мороз нам поцелуй со Снегурочкой послал и подарки раздавал, чтобы радовались ему хоть бы раз в году. Ура, ура, ура! С Новым годом, друзья! Спасибо. Так, ну, давайте-ка тогда, это учитель 4-й школы, выпускник Вадим Букало. Это путешественник, моряк, сказочник. Ну, где только не был. Вот что значит быть моряком. Поплавал, а потом в отпуск большой и давай ездить. И на Волгами, и в Анге побывал, и где-то там в Алтае, ну везде ты был. Везде, ведь на севере и на юге. Ну-ка давай, что ты сочинил? Ну, это самое, я решил издать эту книжку, вот у меня появилась такая книжка, то есть до этого была такая как бы самоиздат, а это уже более как бы официально, да? Вот это вот, да, «Камень и солнце», тоже название. Вот этот рисуночек Лилии Худеберден, я очень ей благодарен за сотрудничество. А вот Таня Тигунова, она мне помогала в свое время ее набирать, так как это было, но она уже забыла. Вот. Так что у меня такое, ну, очень приятно, что можно сотрудничать, мы друг другу должны помогать. Вот. И помогать и поддерживать, да, вот какими-то способами различными. И в этой помощи и поддержке мы получаем тоже друг друга, мы какими-то вот такими вот ниточками связаны друг с другом. Поэтому вот, я всегда благодарен тем людям, которые вот, мне помогают, и мне очень благодарят тем, кому я помогаю. Вот одну книжечку я Герману Петровичу подпишу, а вторую книжечку вот мне почему-то хочется вот Светлане Соловой подарить вот пока. Ладно, ну давай. Да, я вам тоже пока подпишу, хорошо? Вот. И прочитаю там маленькую сказку. Или прочитаю. Притчу. Да, или притчу. Притчу, давай. Притчу. Вот собаки. Давай. Вот собаки, да? Да. Друг человека. Читайте, все интересно. Вы пишете интересно. Вот в одном селе жил-был пес. Звали его Бобик, потому что он был маленький. Маленький. У Бобика была своя конура, миска и в миске сосиска. Вот. Он всегда охранял хозяйский дом, ну и лаял на незнакомых прохожих, не пускал. Вот. Но никого никогда не кусал. Он был все-таки добрый, маленький, добрый. И хозяин его любил, и гулял с ним, и кормил. В общем, Бобик честно отрабатывал свой корм, да, хлеб, и был доволен. Вот. А на двери калитки хозяин прикрепил табличку «Осторожно, Бобик». Бобик очень гордился им. Но однажды в селе появился волк. Откуда он взялся, никто не знает. Вот, волк увидел эту табличку «Осторожно, Бобик», усмехнулся и перепрыгнул. Он посмотрел на конуру, а Бобик его почуял. Он почуял волка и забился в конуру. Вот. И овцы, которых он пас, тоже почуяли волка и жалко заблеяли. Бобик, где ты, родной? Помоги мне, мы погибнем. И сердце Бобика исполнилось отвагой. Он любил овец своих и любил их пасти. Он подумал,
Они же все погибнут из-за меня. Что же я такой? Волка испугался. Пусть я умру. Но овец спасут. И он громко залаял и бесстрашно бросился на волка. Но волк совершенно не ожидал нападения Бобика. Маленький пес бросился на него, бесстрашно. Волк уже загрыз много собак, крупнее его даже. Он постоял в замешательстве, посмотрел на Бобика, прыгнул на него и отбросил в сторону. Бобик ударился головой об стену и потерял сознание. Ну вот конец ему, со злостью сказал волк, и направился к овцам. И овцы еще больше заплакали, предчувствуя свою неминуемую гибель. И Бобик услышал этот плач. Собрав последние силы, он поднялся и бросился опять на волка. Волк обернулся и грозно зарычал. «Да когда ж ты, наконец, сдохнешь?» Он вновь в ярости схватил Бобика за горло и не заметил, как в овчарню вошел хозяин дома с ружьем. Раздался выстрел. Волк упал и разжал челюсти. А хозяин подбежал и вынул из челюсти волка Бобика. Но было уже поздно. Бобик умер. Его похоронили. А с волка сняли шкуру. Но ночью хозяину приснился сон. Его маленький Бобик с достоинством смотрел вслед волку, который, поджав свой хвост от страха, быстро уходил в сторону леса. И тогда он понял за свой самоотверженный подвиг, Бобик попал в рай. Спасибо. Вадим, садись. Смотри, Вадим, как его сейчас нету, мы говорили, нету здесь организаторов этой библиотеки. Я возьму, 2 февраля я буду здесь проводить встречу, посвященную Сталинградской битве, участникам Сталинградской битвы и так далее. И я руководителем отдам и назначу день проведению презентации. А потом я вам, у меня телефоны есть у многих, позвоню, чтобы сидели школьники будут здесь, или курсанты мореходки, и вы многие подойдете некоторые. Договорились, да? Да, хорошо, договорились. Вот так. Значит, все. Я еще хочу вам рассказать. Я вчера был в Центральной научной библиотеке, да? Да. Там была такая литературная гостиная нашего Бартонта, да? Вот. Я был так разочарован. Он так долго, в общем, так долго говорил о себе. Вот. Это невозможно же, это, когда писатель не рассказывает свои произведения, а говорит о себе, какой он хороший, какой он, в общем, это такое тщеславие, знаете, когда я, и на протяжении вот это вот, я понимаю, он хороший, в принципе, я к нему с уважением отношусь, хотя у него вот это вот тщеславие. Вот. Он написал роман, довольно такой интересный, он называется «Возвращение на Голгофу». Роман о том, что вот наши в 2014 году... Да, он такой, самая реклама. Вадим, этот роман, он разгромлен в литературе, в интернете, и батюшками, всем против. И он кается уже за этот роман, он написал. Я был так разочарован. Вадим, этот роман уже разгромлен всеми литераторами, всеми батюшками, как священниками и так далее. Прочитай, отец Георгий Бирюков прям по страничкам пишет там в интернете, что, там статьи такие, настоятель храма, да, что это все неправда, что все это не так, разгромлен, и вот он получил за этот роман, подкупил там премию, да, вот здесь это. Значит, это скандал страшный идет везде и всюду, и поэтому он так тебе оправдывается. И, кстати, для интереса, года 2 назад мы хотели провести, проводили встречу, я договорился с этой библиотекой, где мы пойдем, на Черниговской, Курановскую встречу, а ты пришел, Бартфель, Глушкины, и они так там говорили, вот так вот, как ты говорил, ушли. Куприяновы ушли, я ушел, Олег Каштанов, слышали такого, корифея, да? Все оттуда ушли, Саха, ты помнишь, да? Вот это все ушли, и теперь мы договорились и сказали этой Камиловне, ты его их не приглашай. Она говорит, все поняла, не буду приглашать этих подъемцов.
Вот так. Люди смотрят на меня, не верят. Вот там, наверное, любители Бартфильда. Там, как его, Лидия Козлова со своим другом, Рудольфо, нашим другом и так далее. Вот у нее, как его родственник, город Гвардейск. Да? Да. У нее родственник. Плита стоит, да. Плита. Первый комендант Гвардейска был ее родственник. Полковник, да. Внуков моих внуков, правильно. Вот, все, прямой, правильно. Там, где живут его. Вот так. Ну давайте, говорите. Начнем. Я потом тебя. Или как? Давайте. Когда я приехал сюда, в 1972 году, мне понравилось очень один, как это, барс, да? Барда, Высоцкий. Тяжело этот язык было понять, потому что мы только что закончили подготовительный факультет, и еле начали говорить по-русски. Но, поскольку у Высоцкого такая манера пения, то как будто то поет, то говорит, то мне очень понравилось. И начали слушать песню Владимира Высоцкого. Была такая пластинка, там 4 песни. Там утренняя гимнастика и другие. Я уже позабыл эту песню, видимо, уже постарел, или старее, уже не знаю. И сейчас, недавно, это вечера Высоцкого и прочее. Была одна песня, я только начну, ну так, почему все не так? Вроде все как всегда. Тоже небо, опять голубое, тоже лес, тоже воздух и та же вода. Он вчера не вернулся из боя, тоже лес, тоже воздух и та же вода. Он вчера не вернулся из боя. Но дальше я не это знаю, поэтому я не буду. И другая песня, тоже Владимира Высоцкого, которая очень тоже мне понравилась, это «Вдох глубокий, руки шире, не спешите, 3-4». И дальше выполняйте правила движения. Есть грехи, сразу в гроб. И, ну, к сожалению, и тоже были песни Булата Акуджава. Но, к сожалению, я только Владимира Высоцкого немножко помню. Но я их восстановлю и будем все петь вместе. Да, спасибо. Диля, давайте. Ну да, 80 лет исполнилось бы Владимиру Высоцкому. Как никогда в этом году столько много всего и здорово пели, даже артисты запели на сцене. Настолько насыщенная была программа, что я проснулась от песни Высоцкого. Потом продолжение, вот, в Солянке там тоже собирались. И память о нем. Вы знаете, наверное, люди по душе, он был многим. И его пороки, и его любовь, как он полигамный, да, называется, влюблялся. И это, влюблялся, значит, творчество помогало ему создавать новые песни. Вот. И, как сказала Марина Влади, я продлила ему жизнь ровно на 12 лет. Он бы умер раньше, так как это любовь, которая помогала ему жить. Пусть она была на расстоянии, пусть они встретились, но это была любовь.
Вот. Высоцкого познала в 14 лет. Первые песни, юнги, ребята, моряки, они всегда при гитарах. Папа говорил: домой, бегом, ты еще маленькая, а мне так хотелось с ними повторять эти песни, слушать эту гитару. Потом в школе, в 9 классе, мы уже подпольно в доме, у кого-то на квартире, на бобинах слушали Высоцкого. Ну, что-то нравилось, что-то слишком громко, порывисто. Но хочу сказать, и Рудольф, и я, и мои дети с уважением относятся к творчеству. Только обидно, что при жизни человек имел столько препятствий. Ну, я хочу, значит, закончим эту тему. Вот у меня есть рассказ, это касается документальный, можно сказать, рассказ о моем отце. Отца нет, зимы тоже нет. Вот были раньше времена, да, и лед такой, что можно было на мотоцикле, на машине проехать. Все это уже давно в прошлом. Но вот этот вот рассказ, он меня тронул душу, и когда я вспоминаю, мне кажется, папа до сих пор как бы что-то существует такое, что или слышит, или видит, или какие-то сигналы подает. Вот это о нем. Валенки. Наступили последние дни морозной зимы. Ночью мороз сковал залив. Рыбаки засобирались на последнюю рыбалку, так как на пороге март. С самого утра душа рвалась и предвкушала удачный улов. Мерещились огромные судаки, и куда же он их денет? Ведь так много, что не съест и всей семьей, и всей родней. Раздаст соседям, решил он. Собирался бывалый рыбак, только осколок пошаливал в груди и беспокоил уставшее от жизни сердце. Были сомнения, да и жена не отпускала. Однажды тонул на мотоцикле, попал в полынью. Никто руки не протянул, но он выплыл. Удача не раз сопутствовала ему. На фронте один из роты остался в живых, захлебываясь кровью с песком. Но валенки, пешня и удочки выстроились в ряд. Вдруг зазвонил телефон. На другом конце провода знакомый Ванюшкин голос. «Сашок, едем завтра на рыбалку». Это брат жены звонил. Жена Маша насторожилась и призадумалась, как бы удержать заядлого рыбака. Но перечить не стала. Утром жена приготовила завтрак и с собой котомку собрала. До Южного вокзала рукой подать. Там ждет Иван. Помылся, побрился, позавтракал, с трудом натянул валенки, с трудом. А вчера были впору. Пунктуальный и обязательный, он чуть не опоздал на поезд. Иван метался по перрону неутомимо. Может, старый раненый солдат за ним мог? И вдруг на горизонте, ковыляя, перебирая ноги, появился заядлый рыбак с мучительным выражением на лице. «Вань, я никуда не поеду, валенки жмут, ноги не идут». А Маша была уверена, что на горизонте вот-вот покажется ее горемыка-рыбак. Она подменила ему валенки на свои, еще с вечера, зная, что уговаривать упрямца бесполезно. Вот такая была история. Спасибо. И еще нашему Рудольфу Бургеру вчера исполнилось 66 лет. Поздравим. Давайте. Рудольфа, живи долго-долго. Наш дорогой Зурин подарил ему телефон, вы в шоке. У нас есть ухал телефон, у нас Зурин. два номера, попробуйте нас поймать. Ну ладно, спасибо. Да, мы очень Рудольфа, спасибо вам, вас что вы праздник. берегете нашего друга. Ну да. Правильно, да? Давайте вот Деваться. Спасибо. Видите, какие интересные встречи. Вот смотрите, мне Вадим Букала вот эту книжку подарил, но она. И вот здесь иллюстрации это делала Лилия Худобердиева. Вот она художница. Я считаю, что профессионал. Луйбах и на строителе много-много лет там занимается этим делом. Путешественница, вот как Вадим, по-моему, везде всюду. Комсомолка была руководителем отряда в Сибири там, что вы строили, ой, город на севере самом, правильно, да? Нормально. РПТС. Да, да, вот это. И вот ее, вот смотрите, какая хорошая картина, да?
как ворон хорошо выглядит. И ты ж нарисовала, да? Да. И здесь. Вот это. Какая Ну, там давай, кукла. комсомолка. Талантливая кукла была. А стихи какие надо. Да, ну что вы. Я так люблю ее слушать. Вот тоже картинка. О, Моя. о, видите? Ой, Лилечка, да? Я, Душа. сейчас отдам, я сфотографирую, я отдам тебе. Давай, читаем. Ну, два стихотворенница. Одно совсем коротенькое. «Полет души». Когда на небе лик луны так светил, в пруду воды замедлено качанье, на ветках елей отдыхает ветер, ночного сада слушаю молчание. Моя душа возвышенно и нежно, легко к пушистым облакам взлетает. И так спокойно мне и безмятежно смотреть, как лунная дорожка тает. К утру бледнеет лунное свечение, и в предрассветном золотистом свете ко мне с лучами солнца по течению душа слетает эльфом, словно ветер. А второй называется «Карма». В нас есть все, что есть в самой Вселенной. Об этом скажет вам любой мудрец. Есть память, что останется нетленной, хоть есть начало в жизни и конец. Живем мы по космическим законам, и это вовсе не какой-то бред. Мы с кармой все, наверное, знакомы. От нас зависит, польза или вред. Вернется к нам подобно бумерангу, и мы получим то, что отдадим. Один пройдет все почести по рангу, другой хлебнет все тяготы картин. Болеют люди, выбрав путь страданий, не получают то, чего хотят, черствеют души низменных созданий, им уготована дорога в ад. Но, к счастью, путь есть перевоплощений, и 9 и 10 заповедей впереди. Прощай других, и сам проси прощений, обидами себе не навреди. Оставь гордыню, ревность, осуждение, контроль, тревогу, ненависть и гнев, разрушь кумиров, измени суждение, придет и осознание извне. Прими ребенка, словно дар от Бога, таким, каким он явится на свет. Не предъявляй ему претензий строго, глядишь, и раздражения уж нет. Страданиями очищаем души от заблуждений, двигаясь на свет, и получает каждый, что заслужит, и на любой вопрос готов ответ. Гармония – итог всех изысканий, умение действительность принять, признать свои ошибки в покаянии и безусловную любовь являть, благодарить судьбу за испытания и каждого за данный нам урок. Лишь прожитое до конца страдание по-настоящему идет нам впрок. Живем мы в отведенные нам сроки и в одиночку, и в большой семье, но лишь пройдя житейские уроки, к истокам возвращаемся к себе. Ну, давайте, у нас этот месяц был, да? Новый год, Рождество, крещение. Кто опрокидывал воду на себя или купался? Владимир Владимирович. О, Вадим, ну я знаю, путешественник кто. А есть женщина, которая связана с этим делом. Вот, Серафима, ну, Надежда Серафимовна. Да, нет, Надежда Серафимовна. Пожалуйста, дорогая. Да. Видите, даже в проруби купался Вадим. Вполне. Поскольку такое представление, я когда сделаю маленький экскурс в праздничные дни, которые будут вот в феврале. 4 февраля, вот в воскресенье, у нас будет собор новомучеников исповедников Церкви Русской. Этот день осуществляется поминание всех усопших. Также и Вселенская родительская суббота будет 10 февраля в субботу. Тоже приходите, во всех храмах будут службы, поминайте тех, кто ушел из жизни, потому что они видят и слышат вас, и когда вы молитесь, они радуются, а радость – это их крылья, как ангельские. Вот. 12 февраля будет собор вселенских учителей Василия Великого, Григория Богослова и Иоанна Златоустова, которые сочинили литургию для всех праздничных служений для православной церкви. 15
февраля светими Господа и Спаса нашего Иисуса Христа. У меня есть об этом празднике в Альманахе номер 22 стихи, так что почитайте. Прощенное воскресенье 18 февраля будет, тоже приходите в храм. Очень важно друг у друга попросить прощения, и тогда на душе становится легко, светло и как-то радостно, а с радостью всегда легче жить и идти, и совершать все дела и начинания, которые вы задумали. Ну, 25 февраля будет торжество православия, это победа над иконоборчеством, это тоже хороший праздник. Нужно понять, что иконография – это эстетика православия, которая открывает нам вот тайны тех событий, которые совершаются нам посредством премудрости Божией, которая сейчас в мире действует Духом Святым. Вот. Ну, буквально вчера по радио «Русский край» я услышала выступление Владимира Владимировича Путина. Вы знаете, поскольку я на эту тему написала поэму, одна у меня поэма была посвященная Фатыху Кариму, вот, ну, надеюсь, может, она еще поучаствует в конкурсе. Вы ее послали, да? И вот поэма, которая называется так, что все, что на земле принадлежит Господу Богу. Ни один человек, ни одна нация, ни одно племя не может говорить о том, что он желает мирового господства. Мы простые люди, ничего сюда не принесли, приходим с разжатыми, уходим с зажатыми руками, а ничего в них не возьмем, понимаете, абсолютно ничего. И правильно Владимир Владимирович сказал, что в настоящее время желанием мирового господства не должно быть ни одного государственного деятеля и у президентов стран мира, так как это является беззаконием, и мы помним германский нацизм. Мы помним эту страшную войну, и сегодня некоторые поэты читали об этом свои стихи. Страшная война, она должна напоминать не только нашему народу, а наш народ миролюбивый народ, а всем народам мира о том, что надо жить дружно, любить друг друга и помогать друг другу, соревноваться, вот, а не делать вот какие-то там претензии спортсменам. Я надеюсь, что вот чемпионат по футболу пройдет в мирной обстановке и порадует всех людей, которые приедут к нам. Вот. Но я хочу еще сказать более того, что если кто читал «Деяния апостолов», то апостол евангелист Лука пишет о том, что он так пишет: Бог от одной крови произвел весь род человеческий для обитания по всему лицу земли, назначив предопределенные времена и пределы их обитания. Пределы обитания – это у каждого народа есть страна и границы. Вот эти границы никто не имеет права переступать. Ни туда, ни обратно, только с разрешения. Как вот мы знаем, визовый режим. Да? Вот, поэтому каждый народ вот сейчас должен задуматься над тем, что на нашей планете Земля происходит очень много катаклизмов. Это не случайно. Вот даже если взять пример, кстати, вот 18 февраля будет день Николая Японского, архиепископа, он построил в Японии собор, и этот собор очень принес большую пользу японцам, когда несколько лет тому назад они, значит, взбунтовались из-за того, что Курильские острова им не отдают там какой-то участок. Да, они наши, и мы не имеем права не отдавать им. Что им делать возле наших границ? Вот. И они, значит, стали топтать наш
флаг, священный триколор. Флаг наш действительно священный, потому что красный цвет означает кровь пролитую, христианскую кровь, это кровь Христа. Значит, синий цвет – это крещенский цвет, вот в крещении проходил, это цвет богородичный. А белый цвет – это чистота мысли, это мирное состояние духа. Мы знаем, что белый голубь – это голубь мира. Вот. И этот цвет – цвет премудрости, не цвет премудрости, а цвет Духа Святого. Вот. И когда они начали топтать наш флаг, у них тут же началось землетрясение. Такое землетрясение, что они не знали даже что. Вот православные японцы, они тут же в храм побежали Николая Японского и начали молиться. Немножечко стало тихо. Потом наш патриарх тоже молился. Это в прессе тоже говорили, что патриарх очень молится за Японию. И у них мало-помальски это землетрясение закончилось. Вот такой же фактор был от земли, когда была вот эта перестройка у нас, и в Латвии, в Литве и в Эстонии стали против русских там выступать, и чуть ли не гнать из домов, и все. И у них тоже началось землетрясение. И физики в прессе сказали, что если вы не прекратите с русскими воевать здесь и устраивать эти козни, у нас будет страшное землетрясение. Все, и у них все прекратилось, и землетрясение тоже прекратилось. Давайте стихотворение читайте. Это говорит о том, что... Спасибо. Ну, она умничка, молодец. Молодец, спасибо, стихотворение. Поэтому вот сейчас, понимаете, сейчас вот нужно знать, что все на земле принадлежит Господу Богу, и Он владыка. И вот был такой случай, когда в одну вотчину, в одной вотчине, там два брата воевали, прям воевали друг с другом за озеро. А озеро, приехал к ним архиепископ Григорий и стал молиться, чтобы Бог рассудил вот этих братьев, кому должно принадлежать озеро. И вы знаете, это озеро к утру вообще исчезло, ушло под землю. И братья поняли, что оно им не принадлежит. Они помирились и стали жить мирно. И все люди, которые там жили, поняли, что Бог управляет землей, все, что на ней. И поэтому мы с благодарностью должны относиться и жить мирно. Но поскольку вот мы уже сокращается, Конечно, да, я хотела бы только одно стихотворение, которое называется «Пусть будет мир для всех народов земля». Хотелось бы, чтобы ни один народ не думал о мировом господстве. Мы не думаем, мы думаем только о мире. Наш народ, русский народ и все народы, которые живут в России, думают только о том, чтобы был мир на всей планете нашей Земля. И хотелось бы, чтобы все это поняли. Вот, почитали об Атлантиде, когда она захотела владеть всей планетой, она ушла под воду. Поэтому очень важно, чтобы в нашей душе, в нашей семье и в нашей стране и во всех странах мира было желание мирно жить, дружить и любить друг друга. Пусть будет мир на всей планете, пусть будут счастливы наши дети, пусть любовь в сердцах процветает и надежда в нас пребывает. Пусть будет мир в моей душе, пусть будет мир в моей семье, пусть будет мир в моей стране, пусть будет мир на всей земле. Пусть лица радостью светятся, пусть правда с миром встретится, пусть придет к нам вдохновение и премудрость несет озарение. Пусть земля весной расцветает, пусть плоды свои людям дарит, пусть утро светом начинается, и жизнь любовью продолжается. Пусть будет мир в моей душе, пусть будет мир в моей семье, пусть будет мир в моей стране, пусть будет мир на всей земле. Спасибо. Видите, как понимают божественные люди, вот это все, сколько праздников. Ну, я знаю только крещение,
Вот, воскресенье, вот это прощание. Ну, все, хотя крещеный, кто такой? Ну, понятно. Да, это я знаю. Кто-то есть, но кто? Вот когда мне делали операцию, и, как я сказал, я упал туда, в это, как я стоял перед вратами, перед тем миром, и действительно я что-то видел там, но не буду говорить, ладно. Вот это дело. Потом врачи мне сказали, у вас все остановилось там. Все возвратилось. Да. Так, кто еще? Ну, вперед, да, сюда. А то я хотел уже на теоретика Сашу Красова. Пожалуйста. Я хочу... Так, кто? Кто вы? Людмила Кострова. Так. Я хочу закончить читать тот небольшой рассказ о коте разгильдяе и маленькое стихотворение на тему Рождества. Начнем со стихотворения. Хорошо посидеть в уголке с чашкой кофе, взявшись в руках, любоваться на ель новогоднюю, на огни, что горят на ветвях, на сияние звезды на макушке, елки терпкий вдыхать аромат, верить в чудо рождения Христа, слышать блеяние малых ягнят. Ты тихонько прикроешь глаза и увидишь, как трое волхвов поклониться младенцу спешат. Запах ладана нежно развеется, миром смажут младенца лицо, люди будут грешить и каяться, в мир Спаситель пришел. И, я хочу закончить вот тот рассказ про кота разгильдяя. Немножечко отступим от грустной темы, немножечко повеселимся. На другой день на чисто вымытом крылечке просторного дома бабы Маши на солнышке нежились кот-разгильдяй, неизвестной породы зверь, и красавица-кошечка Нюша из старинной сибирской династии. Кот блаженно жмурил глаза, слегка вздрагивал рыжим боком, игриво повиливая хвостом, и отвечал коротким мурлыканьем на призывное урчание Нюши. На чистом домотканном половичке Нюша перекатывалась сбоку на бок, нежно касаясь разгильдяя лапой, и ласково лизнув в розовый нос, благосклонно жмурила зеленые глаза. За окном в белом платочке стояла сама баба Маша. Она с умилением наблюдала за питомцами, от волнения теребя кружевной фарточек. Ах, какая пара! А какие детки будут! И баба Маша прикидывала, кому потом первому можно предложить хорошеньких и озорных котят. Нет, она, конечно, и сама нарадуется, назабавляется, наглядится на малышей, а потом, когда им будет месяца по два, будет пристраивать в хорошие руки. Хотя подружки уже давно делали заказы и с нетерпением ждали Нюшиного потомства. Уж больно хороша была кошечка. У дома остановилась машина, хлопнула калитка. Посмотрев в ту сторону, баба Маша презрительно сплюнула и, обращаясь к влюбленной парочке, с горечью сказала: «Ну вот, Василий, опять к твоей хозяйке хахаль прикатил». И, обиженно посмотрев в ту сторону, горестно добавила: «Нашел время, принесла нелегкая». По дорожке к дому неспешной походки шел невысокий мужчина. Аромат его парфюма заглушал собой запахи. Цветы, с любовью выращенные хозяйкой, брезгливо отвернули свои прекрасные головки. Зло цыкнув на влюбленную парочку, мужчина прошел в дом. Нюша сиганула в сторону и укрылась в кустах ромашек. Разгильдяй, по-хозяйски рыкнув, выгнул спину и, вздрогнув загривком, посторонился. Хахаля он не любил и даже презирал. Вообще хахаль — это даже не звание, это ругательство такое, потому что баба Маша выговаривала его хозяйке: «И чего нашла-то? Посмотреть не на что, только и всего-то, что расфуфырился, да на крутой машине ездит. Он ведь тебе подарочка путного не принесет, а что из еды притащит, так само сожрет». Опять же Василий не хочет подружиться. Смотри, как зашугал котика. А Васенька, ты ведь хозяин какой, поискать. Тьфу! И баба Маша брезгливо сплюнула в сторону, вытерла сухонькие старческие губы фартуком.
Зашуганный разлетяй обиженно фыркнул, вернул спину. Вообще кот был полностью с ней согласен. А когда после обеда Хахаль грубо столкнул его с дивана, кот обиделся окончательно. Мстительно фыркнув, он убрался в прихожую, где без зазрения совести использовал начищенный туфель Хахаля как ночной горшок. Из чувства не до конца исполненной мести вышел на улицу, запрыгнув на капот машины, пометил ветровое стекло. Мстить так уж по полной. Эта недостойная шкода обнаружилась, когда довольный Хахаль собрался уходить домой. Сунув ногу в воспаленный туфель, он молодым петушком отпрыгнул в сторону и совсем уж собрался раскричаться и наказать нахала, но вовремя опомнился. Он пока еще не хозяин в этом большом доме. А вот когда он поселится здесь, тогда посмотрим. «Солнышко!» — ласково залепетал Хахаль. «Что ты терпишь этого паршивца? Он должен знать свое место». «Не эстетично, право». Хозяйка около приниженно извинялась, отмывая его туфли. Спрятавшись за диван, кот зло думал: «Ну-ну, я-то здесь живу всегда, а Хахаль пришел и ушел. А ты, дура, ему еще туфли моешь? Может, ты ему добычу приносить будешь?» «Фыр!» Сам пошел вон и, разглядясь, зло выпустил когти, пытаясь дотянуться до пятки гостя. Наконец гость убрался восвояси, фальшиво-ласково простившись с молодой женщиной. Кот, опасливо косясь на хозяйку, выбрался из укрытия. Вышел на крыльцо и стал злорадно наблюдать, как Хахаль, брезгливо морщась, оттирает метку на ветровом стекле. Вернулся в прихожую, подошел к огромным резиновым сапогам и ласково потерся о них мордочкой. Потом всем боком, преданно и просительно заглядывая в глаза хозяйки, вопреки опасениям, она не стала кричать. Взяла котика на руки, ласково прижалась к нему. Несколько соленых слезинок скатились по упругой молодой щеке и упали, разглядяя на макушку. «Ну что, обормот, не бойся, не расстанусь я с тобой. Да и Мишаня уж очень настойчиво мириться хочет. Простить, что ли, бродягу?» Кот преданно лизнул ее в щеку и радостно замурлыкал, рассказывая ей, как они весело заживут с Мишаней, как будут ходить на речку ловить рыбешек, как он любит этого здоровяка Мишаню, почти члена семьи, почти хозяина, такого уютного и доброго. Хозяйка покрепче прижала кота к пышной груди, ласково потеребила за ушко. «Эх вы, сказочники, вам бы с Мишаней только рыбалка да охота. А уж как вы сказки-то любите? Ну, может, я вас за это и люблю, дорогие вы мои мужички». Простите, пожалуйста. Спасибо. Простите, пожалуйста, а как ваше имя, отчество? Людмила, без отчества, я молодая и красивая. Очень Спасибо. хорошо. Я вам предлагаю вместо Хахаля измените на... Все, садитесь, потом идет. Дорогие друзья, так, Надежда Серафимовна, да, не надо. Это не звучит вообще. Здесь идет. Нет, так это юморное. Вы знаете, не будем, да, потом обсуждать будете. Все вот это. Когда это рассказываю, Так, а если гость уже... тихо. Надо не забываться. Ну, видите, какие хорошие стихотворения. Эти все рассказы о зверей, людей, это из нашей жизни. Вот как хорошо пишет стихи вот наша Людмила Ивановна о мужчинах. А здесь, видите, о котах, Вадимушка тоже, о зверюшках. Правильно, да? Прекрасно пишутся. Ну, дорогие, вы хотите выступить? Нет. Ну, давайте послушаем нашего теоретика, юриста, какого Александра Красова. Я рад, что у нас в коллективе, в общем-то, каждый находит свою золотую жилу. И это правильно. В общем-то, невозможно так, чтобы все в унисон одни и те же песни пели и писали одинаковые стихи. Вот. Ну, я вот назад отползать нельзя, на передовой все ловлю руками пули вражеские, поэтому что тут поделать. Но я рад, что я вписываюсь тоже и в пушистую семью, правда там
скользь черточкой, ну вот мы подружимся даже с котом. Отказавшись от идеи справедливости и предав поверившие нам народы, мы надеялись, что Запад гарантирует нам рай при этой жизни. Мы. Поводыри России. Но, а поскольку народ безмолвствует, значит и мы. Ну, и это, конечно, ситуация весьма не успокаивающая, как мы понимаем, да? Вот, действительность оказалась не просто горькой, она оказалась токсичной. Буквально на днях решением Конгресса это записано для тех, кто читать даже не умеет в России. Сегодня Запад пытается нам объяснить, что мы, живущие в России, есть токсичный мусор. Но мы продолжаем надеяться, что они нас разглядят, поймут и полюбят. Ну, Трамп сказал на Конгрессе, что Россия... Наше знамя справедливости, волей судьбы не утонуло в клокочущем болоте мамоны. И буквально пару строк об этом. Шанс. Флаг, который наши воры сняли с Красного Кремля, отряхнув следы позора, над планетою Земля вновь взлетел